где верхний камень не прилегает плотно к другим камням, температура, соответственно, сразу упала 36 градусов. Если поставить сюда ниже, этот камень, до него не дотронуться, очень горячий. Сейчас посмотрим, как будет расти температура. Помещение уже прогрелось до 18 градусов почти. Так, здесь растет уже 54. Думаю, что будет где-то до 70 через пару минут. Малиновый кварцит обложил камин. Хочется понять, какой будет эффект и как долго тепло будет передаваться от камней. Растет уже до 60. Я думаю, да, где-то может 65-70 будет и больше. Но эффект какой-то есть. Посмотрим, что будет через час по теплу здесь.